видела в тюрьме новые кофточки. Да, там зара открылась, боже, такие кофты, классные. А шарфики? Вообще, вообще, шарфики, вообще. это ж моя, моя мечта. Ой, а шо, это что это вообще такое? такое? Мести? Молодой человек, подскажите, что это за здание? Я не знаю, посмотрите на таблички. Мести? Что? Смотри, Украинская Центральная Рада. А что, это я слышала? Девочки, а вы что не знаете, что раньше, ровно сто лет назад, заседала тут Украинская Центральная Рада во главе с первым президентом Украины Михаилом Хуршевским. Вам что, это ничего не известно? <связанное> <связанное> ну, когда-то в школе что-то слышала такое, но сейчас как-то Ну, забыл, это Украинская ну, Центральная Рада, это первое правительство Украины, между прочим. А Хрушевский <связанное> первый ее президент. Даже была принята первая конституция. Правда, к сожалению, был президентом он, и конституция присутствовала всего лишь один день. Но такова наша история. михаила бушевского и вот кстати его памятник обратите внимание мы о нем ничего не знаем может где-то здесь есть музей я думаю, музей есть там, где они заседали, и центральная рада. Ну что, может быть, пройдем и посмотрим? Можно. Пойдём. Проходите, проходите. Обратите внимание на этот зал. Его история крайне интересна. Именно сто лет назад проходили все соседания и совещания Украинской Центральной Рады во главе с Михаилом Крушевским. Ты что делаешь? Этот пуст еще Крушевского видел. А ты сейчас берешь и ломаешь Извините, а можно в музей? Не можно, а и треба. Я вам що повинен сказати, що ви поставили дуже часто за наш музей, музей української, революції, а ми раз починаємо святкувати 100 років тих подій. Тут тепер буде щодня, щодня 100 років якоїсь іншої події. Починаємо це із, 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 із з, створення Української центральної ради, з перших їхніх засідань, з повернення Грушевського очолення його, переїзду, створення інших видань в Центральній Раді. Тобто це якраз не була та точка, з якої почалася фактично сучасна наша історія. Дякую. Дякую, що помила нам, розповіла, нам, нам дуже було цікаво. <гублев> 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 так, повідомила нам об історію нашої країни. Кожен з нас должен вчитися історії. Ой, да, за что? Мне самой было очень интересно узнать многое. Много. То есть я столько не знала, что Бога посетила музей Украинской народной